Я сэкономила целое состояние на химчистке мебели, потому что делаю ее теперь с помощью моего нового пылесоса от бренда Honig. Пылесос имеет два резервуара для чистой грязной воды, две съемные насадки для комфортной уборки вашей мебели. Также в комплекте сразу идет в подарок чистящее средство для удаления сложных пятен. Мощность всасывания этого пылесоса составляет 15 па. По работе сначала распыляет чистую воду, затем всасывает эту воду уже с грязью. Пылесос подходит для дома, мебели и машин. Без затруднений справляется даже с самыми застарелыми загрязнениями. В использовании очень компактный, легкий, поэтому можно брать с собой даже в машину. Длинный шланг позволяет удобно расположить пылесос и не держать его в руках. Идеальное решение для дома, если у тебя есть домашние животные. Результатом я очень довольна, поэтому артикул для вас оставлю в описании.